Всем доброго времени суток, с вами снова Таша, приветствую вас на своем канале. Стучит, гремит, на пороге стоит. Давайте посмотрим, что же на пороге, какое может быть событие, может быть новость какая-то, возможно человек какой-то на пороге у вас стоит. Сейчас все уточним, все посмотрим и немножечко заглянем в ближайшее будущее. Настраиваемся на расклад. Обязательно подписываемся на мой канал, если еще не подписаны. Впереди много интересных тем. Те же, кто уже подписаны, лайк авансом. Вам не сложно, мне безумно приятно. Всегда приятно получать от вас любую обратную связь в виде вашей активности на моем канале. Безумно за нее благодарна. Те же, кто впервые на моем канале, советую заглянуть в описание к видео. Там есть интересные ссылки на мой телеграм-канал с различными акциями, плюшками и так далее и тому подобное, и с условиями консультации. И самая всеми любимая услуга – это экспресс-консультации за донат. Донатить можно от 200 рублей. Важное замечание: для того, чтобы я ответила на ваш вопрос, указывайте имена и даты рождения участников вопроса. Ну а сейчас давайте приступать. Стучит, гремит, на пороге стоит. Для начала, как всегда, посмотрим сигнификацию, в каких энергиях вы сейчас находитесь, что у вас в жизни происходит. И уже на нее ориентируйтесь. И, конечно же, на свою интуицию. И определяйтесь, ваш сегодня расклад или нет. Ох, лето, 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 лето. Девчонки, мальчишки, кто-то здесь гуляет, кто-то, возможно, здесь в отпуске. Я помню, недавно у меня был такой расклад, где кто-то что-то отмечает. И здесь вы тоже, возможно, кто-то реально вот не может никак закончить праздновать праздники. Здесь такое тоже может проиграться. Не обязательно. Вообще сейчас одержимы какой-то идеей. Вот что-то у вас не получилось. Возможно, не обязательно это не получилось завершить веселье, скажем так. Здесь у кого-то, возможно, что-то не получилось. Вот не до конца дошли и одержимы этой идеей. Возможно, у кого-то страхи выходят по этому поводу наружу, когда обостряются наши страхи, комплексы, вот наши тараканы все начинают выползать о том, что вроде как какое-то дело до конца еще не доведено, но очень тревожные состояния здесь могут быть. Также здесь кто-то может пытаться прямо одержимо заработать денег, но не особо получается. И вроде как не скажу, что вы в минус уходите. Ну вот уже практически отчаялись, что вот бьетесь, бьетесь и никак. Но есть некая нотка одержимости. Здесь кто-то даже, может быть, постоянно лотерейные билеты покупает. Вот покупает, и нет выигрышных. Ну, либо вот там минимальный какой-то выигрыш на цену самого билета. На самом деле особый подход менять не хотите в достижении чего-то, скажу вам так. Здесь нужен какой-то кардинально новый подход. И я уже в перспективе вижу, что это может получиться. Ну, как вариант, я сейчас не буду развивать эту тему, если она не выйдет нам в том, что на пороге, но просто как подсказка вам, в перспективе, если поменять какой-то подход, пересмотреть стратегию поведения, то здесь все еще может получиться. Но вы вроде как и одержимы этой идеей, и готовы сдаться. Вот сейчас такие состояния. Хорошо, давайте посмотрим, связано ли события на пороге с теми энергиями, с теми событиями, которые происходят в вашей жизни сейчас. А то, что они связаны, или это абсолютно новая тема. Нет, здесь все-таки есть взаимосвязь.
Здесь есть взаимосвязь однозначно, причем она достаточно прямая, корреляция. Там могут быть какие-то абсолютно новые факторы. Ну, извините меня, пожалуйста. Сколько здесь монет, сколько здесь пентаклей. И здесь вот пажик с одной монеткой. Здесь может присутствовать элемент новизны. Кстати говоря, ну, сейчас посмотрим. Ну вот он, туз пентаклей у меня. Хотела сказать о том, что, кстати говоря, может быть, то, о чем я заранее говорила, что то, что я увидела уже по сигнификации, что немножко нужно поменять стратегию поведения, и тогда все еще возможно. Только хотела замолчать, что не буду без карт транслировать, чисто из потока брать информацию. И мне, вот он, туз пентаклей вылазит. Будет офигенный шанс у вас. Связаны именно с тем, что сейчас происходит. И, кстати, судя по вот этим картам, здесь что-то земное материальное. Это могут быть финансы, это может быть ваш уют, комфорт, это может быть ваше здоровье. Даже если я говорила о том, что кто-то не может остановиться праздновать. Возможно, даже не вы. Расклад общий может проиграться так, что у кого-то родственник никак не может остановиться. Праздновать вы уже отчаялись его вытаскивать из этого состояния, то будет шанс поправить его здоровье. Но нужно действовать чуть по-другому. Ладно, хорошо, давайте же смотреть. Вот на пороге это именно событие, человек какой-то поспособствует, либо новости. Сейчас посмотрим. Это событие, человек какой-то поспособствует, либо же это какие-то новости. Здесь явно человек, причем это может быть человек достаточно умный, это может быть эксперт какой-то, это может быть, я бы даже так сказала, вас может волей случая свести с каким-то грамотным специалистом. Вот просто случай. Может быть, даже где-то в переписках узнаете, может быть, объявление какое-то увидите, в общении как-то вот прозвучит какое-то слово. Ну, здесь специалист, который знает четкие пошаговые схемы 1, 2, 3. И он обладает этими знаниями. Больше мне видится так. У кого-то это, конечно, даже если это может быть и психолог, это может быть и коуч. Здесь не нужно на короля мечей сильно зацикливаться, когда мы обычно трактуем как эрудированный, начитанный, обычно связанный с юриспруденцией, обычно также связанный с медициной. Опять же, может быть специалист. Но здесь еще и тайные знания какие-то. Если вот, тот же уголовный кодекс, либо, любой кодекс, неважно какой, мы можем сами найти, прочитать, но не всегда его понять, это одно. То здесь человек обладает еще какими-то знаниями. Вот, возможно, узнаете контакт какой-то. Из любой сферы, у каждого, в зависимости от вашей ситуации, это может быть какой-то эксперт. Давайте будем называть эксперт. У кого-то может проиграться так, что, я не знаю, бабушку в деревне какую-то найдете, которая поможет со здоровьем. Вполне может и так проиграться. Я, конечно, за то, что здоровье – это прерогатива медиков, и лучше идти туда. Но я знаю случаи, когда... В основном я знаю случаи кодирования, когда бабушки очень хорошо кодировали.
Ну, хотя варианты могут быть абсолютно любые. Может быть, действительно, кому-то и в других заболеваниях помогает, но я все-таки за то, чтобы обращаться к доказательной медицине. Хорошо. Ну, давайте посмотрим. Давайте просто уточним, вот этот человек, как он повлияет. Ну вот, по-правильному как-то он сделает. Все вот четко, по правилам, по закону. Неважно, вот по закону там, какому-то гражданскому праву. Может быть, это налоговое право, а может быть, это по закону мироздания. Но вот опять же, здесь очень мудрый специалист. Здесь это не просто, что вы пошли к юристу, проконсультировались. Мне это больше напоминает коучи, которые четко раскладывают действия на 1, 2, 3. На каких-то наставников. Это мне больше вот эксперты, которые обучают чему-то и дают четкую пошаговую схему. Вот делай раз, делай два, делай три и получишь результат. И здесь прямо как-то взбодрят вас. А вас взбодрят или кого-то другого? Кого-то, кстати, может быть, даже детей ваших касаться. Детей, подростков, либо ну, уже взрослых людей, которые ведут себя как подростки из круга семьи. Ну и вас тоже может касаться. У кого-то так проиграется. Здесь все-таки расклад общий. Как не пропустить встречу с этим специалистом, с экспертом? Девочки, если кто-то меня здесь смотрит, то вот я бы так сказала, не отказывайтесь от общения с мужчинами. Может быть, здесь даже, если вы сейчас в активном выборе, знакомьтесь, не отказывайтесь от свиданий, вот активничайте в сторону мужчин. А экспертом будет кто? Мужчина или женщина? Нет, вот здесь, кстати, мужчина может вам в чем-то помочь. Вот в зависимости от вашей какой-то цели, то, что у вас там, каждый знает свою ситуацию, что у вас в жизни происходит, здесь мужчина может помочь. Это будет новый знакомый? Или вы уже знакомы? Нет, это будет новый знакомый. Причем я бы сказала, что это... Судя по перепискам, это может быть даже вот знакомство где-то в интернете. Это может быть знакомство в новых компаниях. Там, где есть выбор, там, где есть много людей. Посещение каких-то праздников, мероприятий, больших компаний друзей, либо вот места, где много людей собирается. Вот там не отказывайтесь от общения с мужчинами. Сайты знакомств, кстати говоря, это могут быть переписки, это может быть общение. И вот найдете человека, который вам поможет в чем-то. Хорошо. Вот вся эта ситуация по итогу к чему приведет? Ну, во-первых, смотрите, сейчас вы находитесь в состоянии дьявола, когда это немножко навязчивые мысли, это когда какая-то одержимость, даже если вас посещают навязчивые мысли о том, что да блин, да у меня вот это не получается. Это может быть вот, касаться всего чего угодно. Не обязательно это касается вот прямо каких-то крупных желаний.
Не обязательно это касается крупных сумм денег. Не обязательно это у кого-то может быть навязчивая идея там выйти замуж. Тоже очень часто такое, особенно у девочек бывает. И вы уже отчаялись, что вот что-то не то, как-то не могу найти. А здесь из дьявола вы переходите в умеренность. Это умеренность – это признак психологического здоровья, когда у вас здоровая, условно здоровая реакция. При этом вы не отказываете, не убиваете себя и продолжаете мечтать, продолжаете выбирать. Вы выбираете какие-то варианты. Такое ощущение, что этот человек просто немножко прочистит вам мозги, укажет на какие-то моменты, на какие-то затыки. Со стороны же оно иногда всегда виднее, и вот просто на раз, два, три покажет варианты, как можно поступить для достижения вот чего-то. И при этом вы их сможете увидеть, потому что беспокойный ум успокоится. Вы придете в гармонию. Вы научитесь слышать, чего вы хотите, действительно. Вы научитесь принимать эти варианты, что не обязательно вот так, как вы себе наметили, вот я буду именно так и никак иначе действовать. А здесь включается вариативность. И причем не убиваются ваши какие-то фантазии, то, как вы мечтали. Все это становится реальностью. Ну, давайте посмотрим. Вот совет, как вам не пропустить. Ну, вот опять же, проявляйте сострадание, проявляйте какую-то заинтересованность, не отделяйтесь от мира, пытайтесь меньше находиться в одиночестве здесь, меньше закрываться, меньше самодостаточности. Я бы так сказала, здесь вот избегайте одиночества. Если есть выбор между тем, что пойти куда-то, либо не пойти на какое-то мероприятие, концерт, праздник, в кафе с подружками, либо еще что-то, даже если не очень хочется, лучше идти. И будьте гибкие, будьте более сговорчивы, я бы так сказала. Ну вот, умейте где-то поменять свои планы. Иногда вам будут звонить, допустим, подружки, куда-то приглашать, а вам не очень удобно, потому что уже какие-то планы намечены. В принципе, я их могу перенести, но что-то не сильно хочется. Вот в этот момент лучше перенести, не отказываться и пойти, чтобы не пропустить эту встречу. Давайте еще совет, подсказку вам. В принципе, вот давайте по вашей ситуации. Не по тому, что на пороге, а по вашей ситуации еще совет, подсказку достану. Все получится. Все получится. Единственное, здесь не нужно впадать в крайности, не нужно проявлять вот такую вот капризность, агрессию, что да иди оно, да гори все с синим пламенем. Но не получается, значит, не дано мне это. Вот здесь очень важно не наломать дров. Из состояния дьявола это вполне возможно. Здесь вы можете практически перед достижением цели, есть шанс обнулиться, вот, и забросить это дело. А вам говорят, не надо, иди до конца. А есть, вот, есть такой риск. То, что задумали, идите, делайте. И обязательно посещайте людные места и не отказывайтесь, не закрывайтесь от общения. Обязательно встретится человек, который вам поможет в этом. Как-то он там на вас повлияет, выведет вас из состояния дьявола, из состояния одержимости, из состояния
такой эмоциональной зависимости в умеренность, в спокойное состояние, из которого все получится. Ну вот как-то так. Благодарю вас за просмотр. Ставьте лайки, пишите комментарии. Обязательно подписывайтесь на мой канал, если еще не подписаны. Приходите на личные консультации, на экспресс-консультации. И до встречи в следующих видео. Пока-пока.